Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Владимир Зайцев, продолжаю отвечать на ваши вопросы. Першение в горле, сухой кашель. Вот, собственно говоря, и все. Но в данном случае мы можем говорить о фарингите и можем говорить о трахеите. Поэтому это может быть фаринголарингит, ларингофарингит, ларинготрахеит. Это может быть трахеобронхит. Вот какой вопрос, такой ответ. Конечно, вас нужно посмотреть, информации крайне мало для постановки правильного диагноза. Все это можно сделать в клинике. Также необходимо получить консультацию врача-пульмонолога, то есть специалиста, который занимается бронхолегочной системой. И тогда будет полноценная диагностика. В нашей клинике мы готовы вас обследовать, то есть посмотреть вам ваши пазухи, сделать эндоскопию. Ну а пульмонолог проведет рентген легких и разберется уже с этажом трахеи, бронхов и легких. Не болейте и ждем вас в клинике.